Далее покажем, кто на что способен. Все профессии, безусловно, важны и нужны, но сегодня только о рабочих. В Ингушетии стартовал региональный этап чемпионата WorldSkills. Принять все меры для того, чтобы взять на контроль всех, кто выходит в горно-лесистую местность за Черемшой. Обеспечение безопасности, проведение выборов и особенности национальной охоты за Черемшой сегодня обсудили на заседании ТК. Думаю, что больше людей, жителей республики, посмотрят этот фильм. Нам нужен сегодня такой духовный подъем. Когда 3 секунды решают вопросы внешней политики. Фильм «Движение вверх» продолжает покорять зрителей. А вы еще не были на премьере? Тинтас 30 тысяч. 30 администрация рынка Тинтас. Администрация рынка Тинтас. Хозяин штин. За прибыль придется побороться с арендатором. Сегодня провели рейд на центральном рынке Назрани. В коленях ноги выпрямлены, носочки тянет, не носочки. Так. В общем, упражнение представляет собой прокачку пресса. Расскажем о том, в каком режиме работают наши юные гимнасты. Секция набирает популярность, есть первые успехи. Это новости 24. Здравствуйте. В Ингушетии сегодня стартовал региональный этап чемпионата WorldSkills. Напомню, это крупнейшее международное движение, целью которого является повышение престижа рабочих профессий и развитие профессионального образования. Конкурс проходит на базе нескольких СУЗов республики, в том числе и топливно-энергетического колледжа имени Цурова. Участие в этом мероприятии позволит молодому специалисту получить оценку своих навыков и высокую квалификацию, востребованную на рынке труда. Репортаж Ирины Цичуевой. Торжественное открытие чемпионата WorldSkills начинается с приветствия команд участников. Свои навыки экспертам продемонстрируют лучшие студенты СУЗов региона. Пожарно-спасательный, Назрановский политехнический, колледж сервиса и быта, аграрный техникум и, разумеется, Северокавказский топливно-энергетический колледж имени Цурова. Поздравить и пожелать удачи участникам соревнований приехали почетные гости. Глава региона отметил, что подобные чемпионаты проводятся специально, чтобы поднять престиж рабочих профессий. И все это делается ради одного, чтобы любой молодой человек выбрал себе ориентир, кем он хочет быть. Можешь ходить диплом с высшим образованием, экономиста, юриста, искать работу, а можешь получить разряд токаря, сварщика и спокойно работать на стройках и получать хорошие зарплаты. Яркий пример – сад-гигант Ингушетии. Если сезонный рабочий, там простой рабочий, минимально получает 20 тысяч рублей, то механизатор, тракторист от 50 тысяч и выше. Есть даже те, которые получают 80-90 тысяч рублей. Для республики все профессии нужны, для нас они все важные. Говорить о создании комфортных, достойных условий проживания невозможно без вашего участия, потому что вы своими руками создаете те вот условия, которые я сейчас называл. Профориентация наших школьников через площадки у нас в этом году пройдут абсолютно все старшеклассники. На всех площадках будут присутствовать старшеклассники. Это мы им прививаем, так сказать, любовь к рабочим профессиям. Действительно, за последние годы в регионе вырос спрос на рабочие профессии. Хороший сварщик, парикмахер или же токарь всегда будет в почете. Специально к соревнованиям в колледже полностью обновили техническое оснащение под мировой стандарт. Поэтому соревнования проводят в прекрасных условиях. Сегодня мы не только такое региональное мероприятие, мы можем провести мероприятие федерального уровня. Есть все. Есть современные учебные площадки, самое современное оборудование мы привезли. Я сам со скептисом относился, когда с экрана говорят, вот у нас самое современное, самое лучшее. Сегодня я могу это гарантировать. У нас самое современное оборудование по 4 компетенциям,
сварочные технологии, электромонтаж, веб-дизайн, туризм. Конкурсы уже готовы. В данный момент у них происходит разметка, то есть они чертят центральные оси, от которых уже будут отталкиваться, расстанавливать и вешать все оборудование. Участникам предоставлено конкурсное задание, которое разбито на 3 модуля. Первый модуль – это монтаж всего оборудования, второй модуль – это программирование, и третий модуль – это поиск неисправностей. Чемпионат продлится 3 дня. Оценка результатов будет проводиться с помощью автоматической системы, разработанной международной организацией WorldSkills. Соревнования будут проходить во всех колледжах республики. Всего в чемпионате 10 состязаний. Это кирпичная кладка, спасательные и пожарные работы, мода, дизайн и другие. Также ремонт и обслуживание легковых автомобилей, преподавание в младших классах, туризм, электромонтаж. В главе региона показывают техническое оснащение для проведения соревнований. Ребята все готовы, каждый покажет свои навыки в той или иной профессии. 5 площадок. У них за 3 дня несколько модулей. Вот они там собирают цепь, на двигателе, на второй собирают там электродвигатель, на третий насосную станцию. На каждой площадке работают эксперты, которые будут оценивать навыки участников. Для сварщиков здесь тоже хорошее оборудование. Ребята должны показать сварочные технологии и искусство сразу в нескольких направлениях. В каждом чемпионате модуль меняется на 30%. Вот из этого сделали, любой там стоит модуль, который изменен на 30%. Но в принципе там используются все 4 вида сварки. Но в данный момент у нас используется только 3 вида. Порошковую проволоку мы не используем. Например, ручная дуговая сварка, аргонная сварка и полуавтоматы. Я сварщик 3-го разряда, учусь 2-й год. Сегодня мы будем собирать эти детали по чертежам. Далее покажем, кто на что способен. В чемпионате главное не участие, а победа. Ведь лучшие в своем деле по итогам конкурса отправятся представлять Ингушетию на федеральном уровне чемпионата. Лина Цычоева, Мухаммед Миржоев. Новости 24. В Назрановском аграрном техникуме расположилась одна из площадок 5-го регионального чемпионата «Молодые профессионалы WorldSkills». В техникуме определяли самого лучшего специалиста в ветеринарии. Залина Магушкова расскажет подробнее об айболитах. В аграрном техникуме 5-й региональный чемпионат «Молодые профессионалы» открывают лезгинкой. Площадку для конкурсантов подготовили в кабинете анатомии и физиологии животных. Также привезли все необходимое оборудование. Кошка Маркиза немного нервничает на приеме у ветеринара, впрочем, как и любой пациент у врача. Ахмед Балхаев это понимает и осматривает животное очень осторожно, стараясь не напугать. Проводит диагностическое обследование и заполняет историю болезни. Будущий ветеринар только на 2-м курсе и проводит обследование животного на практике впервые. Ему в помощь теория, которую он внимательно изучал. Специалист заключает: Маркиза здорова. Дыхание нормализованное, никаких изменений у него не наблюдается. Сердцебиение у него нормальное, пульс 40 ударов в минуту, а дыхание 20 движений в минуту. Вполне здоровый кот, никаких изменений, отклонений или подозрений на заболевание у него не наблюдается. Этот чемпионат для участников – возможность приобрести новые знания и опыт. В нем принимают участие лучшие студенты аграрного техникума. Конкурсантам необходимо выполнить задания по микробиологии, провести ветеринарно-санитарную экспертизу продуктов и сырья животного происхождения, а также решение профессиональных задач, таких как клинический осмотр мелкого и крупного рогатого скота, вплоть до ультразвукового исследования брюшной полости. За каждым студентом закреплен свой эксперт, который работал с ним. Первые занятия мы проводили со всеми вместе, общие, а потом уже индивидуально каждый эксперт занимался со своим участником. Этот чемпионат можно назвать не только чемпионатом участников, но и соревновательным чемпионатом экспертов, потому что каждый из них здесь на площадке видит своего студента. При оценке задания учитывается множество критериев. В каждом испытании можно набрать от 5 до 15 баллов. В зависимости от сложности задания выделяется от 30 до 100 минут времени. За выполнением следит эксперт из Татарстана, преподаватель Казанского аграрного техникума.
Чемпионат здесь организован на достойном российском уровне, то есть ребята выполняют те же самые задания, что и в любых других регионах Российской Федерации, по тем же самым экспертным листам. То есть критерии оценки к ним применяются те же самые, рабочие места те же самые, задания те же самые. Мадина Катиева сейчас работает над овоскупированием яиц. Таким образом определяется качество и свежесть продукта для дальнейшего потребления. В этом ей помогает специальное оборудование. В результате удалось выявить несколько пороков. Некоторые яйца пустили к утилизации, потому что они имели пороки, негодные для кулинарных изделий. И поэтому они были утилизированы. Кровеносные сосуды по скорлупинной оболочке, например, не видно было пуки, это воздушный мешок, помогающий как плоду дышать, как скажем. Вот. И более рассмотреть не удалось пороков. Состояние слизистых оболочек. С куриными яйцами работать намного легче, они, по крайней мере, не двигаются, признаются конкурсанты. Ведь чем дальше, тем задание сложнее. Девушке предстоит продемонстрировать навыки клинического осмотра мелкого домашнего скота. Здесь нет понятия «не буду, я боюсь». Работа ветеринара заключается в том, чтобы оказать всю необходимую помощь животному. Осмотр животных начинает, конечно, с осмотра кожного покрова животных, то есть состояние, увлажненность кожного покрова. После этого смотрит состояние слизистых оболочек. Начинает, конечно, с слизистой оболочки глаз, конъюнктивы глаз, какие они должны быть в норме. Студенты они прошли, конечно, в лекционном материале, это было задано, какие должны быть в норме и при патологии. Если взять, например, у мелкорогатого скота, состояние склеры глаз у них должно быть светло-розового цвета. За время проведения соревнований и выполнения заданий ни одно животное не пострадало. Конкурс профессий в компетенции ветеринарии будет проходить в течение 3 дней. Конкурсанты, показавшие лучший результат, примут участие в отборочном турнире участников СКФО, который пройдет в Якутии. Залина Могушкова, Рахман Цуров, Новости 24. В Сунже прошло 89-е совместное заседание антитеррористической комиссии республики и оперативного штаба под председательством Юнусбека Евкурова. На повестке дня было рассмотрено несколько вопросов. Первый из них касался принимаемых мер по устранению выявленных недостатков в обеспечении антитеррористической защищенности объектов транспортной инфраструктуры. На заседании были затронуты вопросы подготовки и проведения выборов президента России. Также были заслушаны доклады о результатах деятельности по противодействию незаконному обороту оружия, боеприпасов и взрывчатых веществ и мероприятиях комплексного плана противодействия идеологии терроризма в республике. Заслушав и обсудив выступления всех участников совещания, антитеррористическая комиссия республики приняла ряд необходимых решений и рекомендаций, направленных на устранение выявленных недостатков. В конце заседания глава Ингушетии сказал о принятии всех мер безопасности граждан при сборе черемши. Обезопасить граждан, принять все меры, чтобы граждан, которые идут за дикой черемшой, сейчас сезон начался, здесь главы муниципальных образований, через глав сельских поселений, которые здесь тоже присутствуют. У нас уже практика наработана в этом плане. И принять все меры для того, чтобы взять на контроль всех, кто выходит в горно-лесистую местность за черемшой. Возьмите это на контроль. У нас в прошлом году, кажется, в Галашках там 2 заблудившихся были, ну и так далее. Там через день или через 2 дня там находили. Примите все меры, чтобы каждый человек был обезопасен в этом плане. Ну и у вас был на контроле. Это одно. И через начальников ГОВОДа, РОВОДа то же самое, тоже сигналы передать и на контроль взять. В случае проведения тех направлениях в районе там, границ, в районе горно-лесистой местности, потому что оперативных или других разведывательных мероприятий тоже всех предупредить, Александр Вячеславович, о том, что могут быть мирные жители, местные жители, которые могут пойти за черемшой. Каждый должен иметь с собой паспорт. На случай, если где-то он наткнется на органы правопорядка в лесу, которые там могут проводить мероприятия. Второе, по линии школ, товарищу министру образования, принять все меры, с учетом событий, которые происходили или произошли в ряде регионов, все меры, чтобы в наших школах этих явлений не допустить. Есть ряд направлений, в том числе, когда педагоги
даже директор не ведает об этом, или же директора знают, но скрывают. Есть там тяжелые дети, которых там с 1 класса ведут там и терпят, пока он не выпустится. А потом, когда он выпускается, вздыхают там. Надо изначально с этими детьми работать, с родителями работать. Поэтому категория детей, которые сложно выявить, списки уточнить, составить и по ним индивидуально работать. Но при этом есть еще категория родителей, которые сами являются инициаторами вот такого плохого поведения детей. Инициируют детей сами. Тоже это все выявить, все это проверить, все это посмотреть. И максимально держать вопрос на контроле. И меры усиления, которые вы там принимаете своими силами, их расписать каждому директору школы, контроль за этим осуществить и, естественно, принять все меры. Потому что, как я уже говорил, и дежурные средства связи, то ли это мобильный телефон, то ли это каким-то другим способом доводить там какие-то сигналы. Ну и оперативное вмешательство в эти дела. Совет безопасности ведет активную работу по выявлению злостных комментаторов в сети интернет. На этот раз к ответу призвали 18-летнего Магомеда Дудуркиева, жителя селения Верхние Чулуки, который высказал необоснованное обвинение в адрес руководства республики. Молодого человека возмутило строительство детского сада в родном селе. По его словам, они не нуждаются в садике, да и строится объект за счет жителей. В своих комментариях Магомед Дудуркиев также призывает жителей выйти на митинг и выступить против властей. Сотрудники Совета безопасности совместно с религиозными деятелями провели с молодым человеком профилактическую беседу и напомнили об уголовной ответственности, которая грозит за ложные обвинения и призыв к несанкционированному митингу. أخذها أصول شو آخر سحماج والله ده شو آخر سحماج إيش كيش بديش إيش عشتوش إيش عشتوسي آخش سحشيلوك ودي تلوج ده بول بوخوس إيش الحماج دقش جو عمو بول كينا دق بنا حوساني جروبي باج دق بها يرج طبعا حواش وأخشي حق يخش حل إيش حل خوا حوس ده السهر حلوش سارج أمنتهم بقول دق ده كينا شو أشت أدوا سماش شمدوتش ما يزدي شو أدواج داتش سحماج وزدي هنا Клевета же хамье, ажу состав преступления аж. Оскорбление личности. Баш бежу был нах صار عوض شقوانا ديهن صح هنا عادل بقى إنسان تعذر خده صح ديهن عادل بقى إنسان جبت ديش خجوه. هسا يا فرنسا يا ده سكون تردوش تو سكما دوك ودجو سكام بيدجو. Уровень проникновения интернета в Ингушетии в целом соответствует общероссийскому показателю в 70%. При этом отмечается рост числа пользователей мобильного интернета. Об этом главе республики заявил директор филиала МТС по региону Хаматхан Албаков. На сегодняшний день сеть МТС есть практически в каждом населенном пункте республики, причем более 180 тысяч человек уже имеют доступ к высокоскоростному 4G интернету от МТС. Глава Ингушетии обратил внимание участников встречи на необходимость поддержки устойчивой и качественной сотовой связи в регионе, а также на развитие мобильного интернета в горной части республики. На фоне драматичных событий в 1972-м проходил легендарный баскетбольный матч между командами СССР и США. Спорт на грани политики, личные драмы и нечеловеческие нагрузки позволили нашим спортсменам одержать верх над непобедимой до того сборной Соединенных Штатов. Обо всем этом отечественный фильм «Движение вверх». Первыми в регионе оценить самую кассовую картину за историю российского кинематографа решили на досуге депутаты Народного собрания. Премьера прошла в кинотеатре «Родина». Мария Мистоева расскажет подробно. Сила духа, которая способна двигать горы и достигать, казалось бы, недостижимого. Во всех кинотеатрах страны в прокат вышел новый фильм Антона Мегердичева «Движение вверх». Картина повествует о триумфальной победе советских баскетболистов над сборной США. Но на самом деле это кино не о баскетболистах, а о мечте и чуде. Зампред Народного собрания Василий Светличный теперь планирует сводить именно на этот фильм своего внука. Они были озабочены престижем своей страны. И страна для них была – это они сами. Вот этот момент сегодня нужно каждый день, в каждом художественном или же не художественном произведении, оно должно звучать. Вот тогда, но оно каждый раз с какой-то стороны новой. Но для этого нужен талант.
1972 год. Поражение сборной означало поражение всей страны. Это прекрасно понимал тренер баскетбольной команды СССР. Несмотря на то, что почти никто не верил в возможность победить соперника, Сергей Гаранжин заставил в это поверить свою команду, а затем и весь мир, доказав, что наши спортсмены лучшие. Фильм очень хороший, мне понравился. Думаю, что больше людей, жителей республики, посмотрят этот фильм. Нам нужен сегодня такой духовный подъем. Здесь вот говорится о том, что если сила духа, такая вот высокая сила, то мы добьемся многих побед. Депутаты Народного собрания не случайно пришли на показ именно этого фильма. «Движение вверх», заряд бодрости и силы воли, как никогда необходимый сейчас всем российским спортсменам. Спортивная борьба, она иногда бывает и политическая, как в данный момент наших спортсменов незаслуженно не допускают на участие в Олимпиаде зимней. Ну и, конечно же, все-таки мы и депутаты Народного собрания, и просто как любители спорта, здорового спорта, как такого, где присутствует здоровая конкуренция между спортсменами, а не политиками. Мы, конечно же, на этот фильм пришли не только просто посмотреть этот фильм, который является, можно сказать, уже по отзывам зрителей очень хорошим фильмом, ну и, конечно же, поддержать и нашу сборную, которая будет принимать участие на зимней Олимпиаде. Поддержать соотечественников и при этом получить удовольствие. Все, кто уже видел фильм, советуют не откладывать просмотр. А жители Магаса могут скоротать вечер за просмотром фильма в кинотеатре «Родина». Мария Мистоева, Рахман Цуров, Новости 24. Но боевого духа нашим спортсменам не занимать, как бы ни суровы к чемпионам были обстоятельства. Сильнейшие российские спортсмены, по всей видимости, не поедут на Олимпиаду в Пхенчхан. Международный олимпийский комитет меньше чем за 3 недели до старта зимних игр не включил их в список потенциальных кандидатов на участие. Основанием для решения, как объясняют в МОК, стал доклад о допинге в российском спорте Ричарда Макларена и показания бывшего главы Московской антидопинговой лаборатории. Олимпийский комитет исключил из списка сильнейших шорт-трекеров, биатлонистов, саночниц, бобслеистов, а также фигуристов и хоккеистов. По неподтвержденным данным, лишены шансов поехать в Южную Корею и лидеры российского конькобежного спорта. Эти списки предварительные, и в них включены лучшие спортсмены страны. МОК еще предстоит принять окончательное решение. Напомним, что в декабре прошлого года Олимпийский комитет пожизненно отстранил от участия в играх 43 россиянина за якобы имевшиеся нарушения антидопинговых правил во время Олимпиады в Сочи. Но уже завтра состоится официальное открытие чемпионата России по альпинизму в техническом классе. Но он проходит во 2-й раз подряд в нашем регионе, в Ингушетии. На данный момент заезд совершили не все команды. Ожидается прибытие еще нескольких десятков участников. Те спортсмены, что уже в лагере, совершают тренировочные восхождения и проходят акклиматизацию. Подробности у Тамерлана Хамхоева. Если в равнинной Ингушетии туман и пасмурная погода, то горная часть республики встречает гостей ярким зимним солнцем и восхитительными пейзажами. До старта чемпионата России по альпинизму остается совсем немного времени, и команды расходуют это время как можно эффективнее. Кто-то все еще на стене, другие же альпинисты, уже пройдя свой тренировочный маршрут, отправились на экскурсию по Джейрасскому району. К слову, здесь есть на что посмотреть, а пока в альплагере Кязи вовсю идут подготовительные работы. Очень хорошо сейчас активно включаются в работу все буквально службы, и МЧС, и администрация района подключена. Подключены здесь и спорткомитет, и мы находим поддержку. Мы находим большую поддержку, мастерство и профессионализм, проведенное спортивных масштабных мероприятий, будет с каждым годом все больше и больше расти. Благодаря нашему опыту совместной работы с администрацией и с правительством, я думаю, что в этом районе есть большие перспективы. Участников чемпионата ждут 17 маршрутов различной категории и сложности. Впрочем, даже во время тренировочных восхождений некоторые команды выбирают самые труднопроходимые участки. Так, например, команда из Архангельска проходит сложнейший маршрут под названием Дора. Маршрут Дора. Стартуем вот с этой полки после заснеженного пятна, да, и выходим вверх. Как вы видите, отсюда идут маршруты 6-й категории трудности. Видите, все шестерки, это высшая категория трудностей. Во время тренировочных циклов команда из Архангельска взяла один из самых сложных и трудных маршрутов, поэтому шли они по нему 3 дня.
А в это время с альпинистами внизу постоянно поддерживают связь. Есть строго установленное время, когда спортсмены связываются с судейским штабом. Как, например, в полдень это сделала команда из Архангельска. Архангельск, база на приеме! Архангельск на связи. Давай информацию. Пролезли 2 веревки, еще одна веревка осталась до выхода на крышу. Ну поняла. Чемпионат стартует 25 января, а на следующий день начнется первый этап под названием «Школа». Он пройдет уже на известном поклонникам скального альпинизма массиве Кав-Доломит. Там уже прочерчены маршруты, и к прибытию спортсменов все готово. Вершина, напротив которой мы находимся сейчас, представляет очень разнообразный спектр классических скальных сложных технических маршрутов от 5 до самой высокой 6 Б категории трудностей. На чемпионате будут представлены участникам все маршруты по выбору, и они будут проходить этот маршрут уже на зачет. В этом году участие в чемпионате примут и 2 команды из нашей республики. Отстаивать честь Ингушетии на престижных соревнованиях для альпинистов – отличная мотивация. Альпинизм для меня все. Альпинизм – это моя жизнь. Ингушетия – это тоже моя жизнь. Я родился здесь, вырос здесь. А сейчас потихонечку в сознании людей меняется отношение к Ингушетии. Я именно переживаю за этот край, потому что очень красивые горы, очень хорошие люди, простые люди. Уже ближе к 3 часам дня горную Ингушетию накрывает густой туман. Это заметно осложняет задачу альпинистам, которые находятся на стене. Впрочем, спортсменам к капризам погоды не привыкать. Самое главное, чтобы все обошлось без травм. А после спуска их ждет старт в чемпионате, и пусть победу одержит сильнейший. Тамерлан Хамхоев, Гапур Черкиев, Новости 24. Союз журналистов России объявил конкурс на лучшее освещение в СМИ вопросов подготовки и проведения выборов главы государства. Тема конкурса «Почему я иду на выборы?». Главная цель – привлечение журналистов к всестороннему и объективному освещению выборов президента России и вопросов избирательного законодательства, а также повышение правовой культуры избирателей и информирования об актуальных вопросах. Работы на конкурс принимаются до 17 февраля. Мудреная система аренды на центральном рынке беспокоит предпринимателей. Завышенная цена сводит прибыль к минимуму. Причем аренду необходимо выплачивать даже за выкупленное место. Количество жалоб растет. Создана специальная комиссия в составе представителей мэрии Назрани и администрации рынка, которые намерены урегулировать эту ситуацию. Репортаж Мадины Пугоевой. Услуги парикмахера и не только, как выстроить свой бизнес так, чтобы в конечном итоге не остаться ни с чем. Эти и другие вопросы Амину Тамбиеву мучают уже не первый год. Салон красоты для молодого предпринимателя до сих пор был убыточным. Только за аренду помещения девушка платила аж 25 тысяч рублей. Эта плата для многих предпринимателей за последние годы превысила порог 20 тысяч. Для кого-то сумма и вовсе увеличилась до полусотни. Большинство начинающих бизнесменов вынуждены были платить посредникам, которые сдают в аренду помещения, уже арендуемые ими у администрации рынка. На возмущение и жалобы субарендаторов по поводу заоблачных цен владельцы помещений порой реагировали даже угрозами. Мы платили деньги, да. Сказал освободить помещение, я сдам другому. Так, приходил он, освободить помещение, сказал. Даже помещение ничего, он не дал нам выносить. Такой необычный способ заработка для многих посредников стал довольно прибыльным. Если изначально арендатор платит в месяц около 10 тысяч, то сдавая это же помещение другому частному лицу, он устанавливает сумму в 2, а то и 3 раза превышающую реальную цену. Это в итоге принесло немало хлопот предпринимателям и администрации рынка. Налоговая любая проверка от администрации, 30 тысяч, 35 тысяч, а база рацар хатилар 5 марта. Цудашки, так налоги шабяхкач, зехул, так да, цармот 30 тысяч литров, начисление жмёлхи. Выход из ситуации ответственные лица все же нашли. Администрация рынка решила исключить посредников из цепочки арендаторов, заключив договора непосредственно с предпринимателями. Теперь, снимая помещение или арендуя торговую точку, начинающие бизнесмены экономят приличную сумму. Чтобы проверить, придерживаются ли предприниматели новых правил, специальная комиссия в составе работников мэрии Назрани и Центрального административного округа вместе с работниками рынка прошлись по торговым точкам. 30 тысяч.
А 30 тысяч, может, 30 тысяч. 17 дней, 1 января. А ханин тинт 30 тысяч? 31. Администрация рынка тинт ханин тинт Администрация рынка тинт хозяин штин. Повышенная арендная плата нередко становилась причиной завышения цен предпринимателями на продукты и услуги. В скором времени администрация рынка заключит договора с оставшимися арендаторами без каких-либо посредников. Мадина Пугоева, Хаваш Гуйгов, Новости 24. Столица Ингушетии Магаз снова участвует в масштабном интернет-проекте «Город России. Национальный выбор» за звание самого современного, привлекательного, узнаваемого и символичного города России. Право выбора лежит на жителях страны, которые методом голосования могут вывести свой город в лидеры рейтинга. Чтобы отдать голос за свой город, необходимо перейти на сайт городроссии.рф, в разделе «Все города» выбрать Магаз и проголосовать. Отдать свой голос можно один раз в сутки. За короткий срок город Солнца переместился с 7-го места на 2-е и сейчас удерживает эту позицию с более чем 10 тысячами голосами. Сила, выносливость, гибкость и грация. Привлекательный набор здоровья и красоты обещают в недавно открывшихся секциях по художественной и спортивной гимнастике. И делают, надо сказать, для этого все возможное. Тренеры, как и положено, не обращают внимания на совсем юный возраст воспитанников. Муштруют в погоне за спортивными результатами. Школа функционирует при спорткомплексе «Магаз». Репортаж Заримы Ивлоевой. Две ручки потянули вперед. Легкие вперед. Раз. Тренировки, растяжки, ссадины и боли в мышцах – все как у любых спортсменов, а порой усталость и даже слезы. Самым маленьким гимнасткам всего по 3-4 года, но пропускать занятия ради мультиков здесь никто и не думает. Благодаря гимнастике девочки очень стройные и очень красивые становятся на гимнастике. Я научилась делать мостик, но шпагат еще нет, потому что он очень сложный. У меня получится скоро сделать. В этот зал за красивой осанкой каждый день приходят десятки девочек. Казалось бы, что художественная гимнастика для региона вид спорта новый, но всего за несколько месяцев набралось более сотни воспитанниц. Мамы не мечтают, что их девочки будут блистать на олимпиадах. Для них главное – прочный фундамент здоровья, который успешно закладывают в ребенке на этих занятиях. У детей очень много проблем ортопедических. И именно гимнастика позволяет решить эти проблемы не медицинским путем, к которому приходится прибегать уже в более взрослом возрасте, а именно вот 3-4-5 лет возможно с помощью гимнастики, с помощью спорта решить проблемы со здоровьем у многих детей. Физическая подготовка – это само собой, но в первую очередь это волевые качества, добиваться своей цели, воспитание характера. Прекрасные природные данные не всегда залог успеха. Здесь важны дисциплинированность, трудолюбие и сила воли. Опытные тренеры уверяют, стержень, заложенный на раннем этапе, каждая воспитанница пронесет через всю жизнь. А в соседнем зале мужчины, правда, пока совсем маленькие. Многие атлеты еще и разговаривают-то не совсем внятно, но уже разбираются в различных спортивных упражнениях. Вот наш маленький атлет. Выполняет упражнение подъем ног 90 градусов, то есть поднимает прямые ноги, в коленях ноги выпрямлены, носочки тянет, не носочки. Так. В общем, упражнение представляет собой прокачку пресса. Спортивная гимнастика – это отличный трамплин или старт для любого вида спорта. Здесь мальчиков развивают физически, учат быть ловкими, быстрыми и смышленными. Спортивная гимнастика, мы должны знать, что, во-первых, это олимпийский вид спорта. И этот вид спорта для любого человека, если он начал заниматься профессионально, у него есть огромное будущее. Хотя очень тяжелый вид спорта, но все же, если есть желание, может добиться многого. После такой подготовки ребятам с легкостью покорится любой вид спорта. А те, кто решил посвятить себя исключительно гимнастике, войдут в ингушскую сборную, которая будет представлять республику на различных соревнованиях. В ближайшее время мы планируем провести соревнования у нас здесь во Дворце спорта. Это будет открытое первенство по спортивной гимнастике, где примут участие все ученики нашей школы. Будем выяснять, кто лучше, кто сильнее, будут призовые места, естественно, подарки. С другими секциями уже достигнута договоренность, чтобы детей для начала приводили именно сюда, а после того, как пройдут основную базу, маленьких спортсменов переведут на борьбу, дзюдо и бокс по предпочтениям. Для тех, кто еще не успел записаться в первую в Ингушетии школу по спортивной гимнастике, время еще есть. А для самых утонченных во Дворце спорта открыли школу балета. Зарема Ивлоева, Хаваш Гойгов, Адам Далаков, Новости 24.
Ну и в завершении. В Китае за ночь построили железнодорожную развязку. Рабочие за 9 часов проложили дорогу для нового вокзала Наньлун в городе Луньянь на юге страны. В строительстве приняли участие 1500 человек. В частности, они соединили 3 крупные ветки с новой линией. Были задействованы 23 экскаватора. Дорогу не только проложили, но и полностью подготовили к работе. Вдоль нее установили светофоры и средства для мониторинга движения. Отмечается, что в столь короткие сроки работы удалось выполнить благодаря тому, что рабочие были разделены на 7 бригад и одновременно выполняли различные задачи. Следите за новостями на канале Ингушетия и до встречи в эфире.